Всем здорово. МТЗ 1221. В общем, появился стук. Где-то здесь сверху. Возможно, в 6-м цилиндре. Сняли форсунку. Проверим. Если нет, будем скрывать. Отрегулировали клапана. В общем, толку нету. Звук как был, так и есть. В чем проблема? Не знаю. Сейчас поменяем форсунку. Поставим и посмотрим, что будет. Если также будет стук, будем скрывать.